отдыхать? Ну, как все в Турции. В декрете сидеть. Ну, в сентябре в Крым поедем. Деревни у нас. Огород, сад. Все, помогаем. Сестра там живет. На яичку можно поехать. Работать и съездить в лагерь. Пока не знаю, еще не думала. У меня отпуск только в августе. Отдыхать. На пляж. Загорать. Работать, отдыхать. Правда, не знаю где. Я думаю, что путешествие, но по России. Я, наверное, очень давно не был на российском юге. Хотел бы съездить, посмотреть, что там изменилось, как. У нас все по режиму. Два раза в день прогулки. И поездки в деревню к бабуле. И бассейн, и Волга. Все там есть. Обязательно познакомлю ребенка с водой. Работать? Вредно много отдыхать. Ну, мы без отпуска, мы так работаем. Будем отдыхать, загорать, стараться по мере возможности. Я уже отпуск провела в Таиланде месяц. Отдыхать на пляж? Ну, будем ездить на дачу тоже. Я буду также выступать на сценах. Планируем новые какие-то песни учить. Сольный концерт планирую дать. Работать в лагере, поехать в деревню и покататься на лошадях. Отдыхать. На Яльчик, наверное. Санаторий, наверное. Домик снимать. Возможно, куда-нибудь схожу в поход. Где-нибудь на озере, в палатке. Купаться, отдыхать, загорать. На речке. Так, отдыхать будем, на озера съездим. На лето? Вот с внуками водиться. Каждый день, каждые выходные гуляю. А так я работаю. Пока не знаю, лето только началось. Мы отдыхаем. Вот, у нас дача, будем на дачу ездить отдыхать. Работа и отдых, и все в огороде. Еще у нас много цветов, очень много цветов в огороде. Да, петуни любим, да. Занимаемся своими делами. Рисуем в саду. Вышиваем, трудимся, сажаем картошечку, морковочку, свеколочку, зелень, все свое. Ничего не спланировано. Отдыхать, работать. Купаться. Желаю на лето, чтобы все провели хорошо лето и съездили куда-нибудь. Хорошая погода, чтобы была всегда. Да. Море, солнце.